О, приветик. Я только переехала. Привет. Я еще никого не знаю. Меня зовут Ален. Меня зовут Лия. Но ничего себе. Тебе тоже нравятся кактусы? Они красивые. У тебя тоже есть кактус. Их внешний вид обманчив. Согласна. А еще ими можно защищаться. Чих! Мам, привет. Знакомься, это Ален, моя лучшая подруга. Очень приятно, Ален. А сколько вы знакомы? 30 минут. Здравствуйте, миссис Стефи. Я тоже люблю кактусы. Мы лучшие друзья на всю жизнь. Да, на всю жизнь. Чих! Ты чего это чихаешь? Будь здорова. Да не знаю, я что-то... Чих! Анализы вашего ребенка идеальны, нет вообще ничего. Милая, ты сейчас не хочешь чихнуть? Нет, сейчас я не хочу чихать. Я думаю, что все хорошо, не переживайте. Вот видишь, мам, все же хорошо. Я не чихаю уже на протяжении всего дня. Значит, все прошло. Лия! Ален! Чих! Мам, ну что, я могу идти? Так, ты все сдала? Да все анализы сдала, все в порядке. Я не чихаю уже 3 года. Не переживай. Сегодня Ален из Германии прилетает. Да. Ален! Гутен так, Лия! Я так по тебе скучала, ты себя даже не... Чих. Ты что, до сих пор чихаешь, что ли?